В Боржомском ущелье продолжает гореть лес. Вторые сутки пожарным и сотрудникам Министерства охраны окружающей среды не удается локализовать пожар. Ситуацию усугубляет сильный ветер. К процессу тушения подключены силы регионов Самцхе-Джавахети и Шида-Картли, вертолеты, а также местные жители. Вчера в заповеднике возникли новые очаги возгорания. По последним данным, огнем уже уничтожено до 20 гектаров уникальных лесов. Горит около 15 гектаров лесного массива. Мы открыли путь пожарным машинам с задней стороны, чтобы локализовать несколько участков. Если не помешает ветер, работа не будет сложной.